Сегодня 21 января. Хочу показать вообще, что у нас происходит на территории, пляжной территории, с выгулом собак. И вот это вот все дело останется, когда растает снег. Ну, просто куча экскрементов. Как это вообще? Кем это должно все убираться? Любителями выгула собак своих? Ну что это такое? Это вот пляжная территория. Вот, пожалуйста, пляж озера Белого. Вот просто кучами. Смотрите, через каждые полметра. Это вообще, что с этим будем делать? Ну и в общем и так далее. Вот, пожалуйста.